зрители! В данном видеообзоре рассмотрим электроочаг 3D кассета 500. Кассета 500 нам поставляется с Китая, но хочу отметить, что качество выполнения сборки и качество именно работы очага находится на высшем уровне, так как данная моделька уже не первый год выпускается, и она имеет доработанные свои функции. То есть, как мы видим, у нее очень реалистичные дрова. Также у нее реалистичное пламя 3D, которое регулируется по высоте. Можно сделать выше, можно сделать ниже. Данный очаг встраиваемый, то есть он встраивается в нишу. Работает он от простой воды, из простого фильтра. То есть не надо сюда никаких специальных жидкостей заливать. Налили воду и любуемся. Данный очаг комплектуется пультом управления. Вот так он идет в таком пакетике. Это включение-выключение, это прибавление пламени, убавление пламени. Также есть ручная регулировка пламени. Как мы видим, она расположена у нас вот под этими дровами. Поднимается, прибавляем и также убавляем. Прибавляем, убавляем путем нажатия на кнопочки. Только очень медленно, не надо нажимать постоянно, так вы просто испортите сам очаг. Данный очаг поставляется у нас с завода без звука потрескивания дров. В этот очаг мы установили звук потрескивания дров, который принадлежит именно нашей компании, которая разработала специальную плату. Смотрите, мы записываем сюда только качественный звук, как мы сейчас убедимся в этом. Звук у нас работает вот с такого вот пульта, прибавляется, убавляется. Послушайте само звучание, оно не режет ухо, его очень приятно слушать. Наш звук полностью отличается от звука, который идет в заводских очагах, в заводском исполнении. Наш звук намного качественнее и намного лучше. Каждый второй сейчас клиент заказывает именно звук нашего производства. Так как мы работаем склад-клиент, мы отправляем напрямую со склада данные очаги, и напрямую через транспортную компанию у нас клиент забирает уже в своем городе. От этого зависит многое. Камин новый, камин в упаковке, камин намного конкурентнее своей цены, чем в вашем городе, так как мы не тратимся на содержание складов, на содержание магазинов, мы отправляем напрямую со склада нашего производителя. Обращайтесь к нам в компанию, будем рады вас видеть в числе наших клиентов. Поможем, подскажем, посоветуем. Спасибо большое за внимание, до свидания.